Ну-ка. Прокуренный ветер заблудился в оконных рамах. Меня не колотит, я просто смеюсь. Я было поверил, что счастье уже в карманах, но прокуренный ветер играет все тот же блюз. Смеющийся мальчик, растоптавший ногами детство, запирается в ванной, чтобы поближе взглянуть на кровь. Опасным смычком под тушь духового оркестра вырезает на сердце непонятное слово «любовь». Здесь все так не похоже на то, что мы видим в телеэкранах. Здесь в каждом заложен инстинкт к сохранению от рваных ран. Я был бы светлее и чище, и, может быть, даже моложе, но костями и кожей каждое утро иду на таран. Ветер, прокуренный ветер в моей голове, и снова вечер обнимает за плечи, как ласковый зверь, и заставляет идти за бугры, там, где погасли костры, мимо волчьей норы, хозяйки Медной горы, без царя в голове, а колени в траве, ни соринки в глазу, ни кровинки в лице, окатки черных ресниц, не пускались один. Теперь смотрите в оба, как превращается в соль то, что должно бы превратиться в алмаз, в сияние тысячи глаз. Я почти что король, но не осталось злобы, чтобы выместить боль.